День, ефір на цьому телеканалі починається в студії з вами Тетяна Миленко. Доброго дня сьогодні поговоримо про красу, зимову красу. В гостях у нас Лілія Шелеменцева, лікар-дерматолог, завідуюча відділенням косметології. Зимовий догляд для всієї родини так називається наша тема сьогодні. Доброго дня. Доброго дня, скажіть, будь ласка, зорієнтуйте нас, чи насправді догляд за обличчям та шкірою рук взимку відрізняється все ж таки від догляду влітку чи восени чи навесні? На всем протяжении года мы используем совершенно абсолютно разные косметические средства, которые нужны для каждого человека индивидуально, и подбираем соответственно типу кожи, соответственно сезонности и раздражение либо повреждения, либо качество кожи. И от этого выбираем соответствующие средства. А взимку все ж таки відрізняється від того, що влітку я маю на увазі зволожуючий крем чи якийсь інший Так, да. крема, которые ми используем більше в зимний період времени, содержат вещества, которые направлены направлені на питання кожи, на защиту эпидермиса кожи. И восстановление дермальных качеств кожи, потому что за летний период времени мы истощаем, мы истончаем, мы высушиваем, особенно касательно нашего региона, когда мы любим загорать, мы любим купаться, мы любим море, песок. И, соответственно, повреждение кожи в летний период э, намного жесток по сравнению с зимним периодом. И мы должны подготовиться к зимнему периоду и подбирать те средства, которые, соответственно, будут актуальны зимой. А что может плохо влиять на нашу шкуру в зимку? Это температура, перепады температуры, возможно, вас Неправильный сухополитр. уход, неправильно подобранный уход. За летний период мы теряем из поверхности кожи большое количество воды. В осень мы вступаем с обезвоженной кожей, но она за счет того, что теряет липидную мантию, теряет жир, начинает казаться нам, что она лосница и она у нас склонна к жирности. И большинство людей начинают выбирать кремати, которые предназначены для комбинированной и для жирной кожи. А соответственно, це йде неправильний подход, тому що ми і так потеряли воду, а кремами, которые предназначены для комбинированной і жирної кожи, ми висушуємо далі нашу суху кожу. Ми потеряли влагу і далі її і А чи можна взагалі самостійно якось визначити тип своєї шкіри для того, щоб зрозуміти, який догляд нам потрібен? Нет. Это на сегодняшний день доступна консультации бесплатные, достаточно много клиник, много э, всяких э, аппаратных технологий, которые определяют качество воды, качество кожи, тип кожи. И соответственно, подобрав правильный уход, э, мы правильно ухаживаем за своей кожей. Ви говорили про догляд правильний, чи відрізняється він, скажімо, від там за сухою шкірою, як треба доглядати, як треба за чутливою і взагалі можливо якісь рекомендації такі, тому що я знаю, що навіть не можна більше ніж два рази на день вмиватися. Це правда? Да, так, це правда. потому что мы истончаем липидную мантию, и мы забираем воду из поверхности кожи. Мы повреждаем эпидермис дополнительно и создаем эффект высушивания кожи. И неправильное выбранное средство истончает эпидермис наш дальше, а функцию восстановления выполняет больше дерма. И э, дермальные свойства кожи приводят к фиброзированию в дерме. И у нас появляется сухость, у нас появляется дыряблость, у нас появляется и уменьшение тургора, э, потеря эластина, э, нехватка коллагена, и мы начинаем преждевременно стареть. Патому ми повинні обращаться к специалистам, которые які напишуть нам правильний уход домашній или професіональний, як посчитают за нужное. Але все ж таки є якісь пункти, напевно, так що треба використовувати, що за чим для того, щоб виглядати гарно. Обязательно должно быть правильное умывание, подобранное по типу кожи, обязательно должна быть тонизация и даже в зимний период времени. Мы не привыкли к тому, что мы используем солнцезащитный крем так, как летом. Но это главный атрибут зимнего периода, потому что солнцезащитный крем у нас содержит как физический, так и химический фактор. А это защищает нас в зимний период времени от воздействия дождя, снега, холода. И очень много людей на сегодня с аллергическими реакциями, с холодовыми реакциями. И очень часто они обращаются к нам с интенсивным шелушением, покраснением, раздражением. И первым э, крем, который должен быть нанесен на кожу, это СПФ перед выходом из дома. Хотя бы минимальный фактор, да? 10-15 который там, позволяет тип кожи, потому что это тоже имеет значение. Угу. А чем может измениться тип шкиры взагалі, с лета на зиму, например? Да, чи... Мы становимся так? обезвоженными. С летом мы становимся в зимний период очень сильно обезвоженными, потому что забывая нанести солнцезащитный крем, мы выходим на улицу, мы загораем на пляже и теряем дромальную водичку, которая у нас отвечает за стимулирование кератиноцитов и выработку фибробластов. Поэтому мы теряем те клеточки, которые отвечают за нашу молодость. Uh -huh. Так, ну добре, ми так поговорили про обличчя, а чи є якісь можливо? Давайте вже так завершимо про обличчя якісь поради для чоловіків, для дітей. Наприклад, я маю на увазі, чи варто наносити крем зволожуючий взимку, чи все ж таки поживний якийсь, тобто інший. использование увлажнения в зимний период, оно остается, естественно. Мы его меняем на вечерние приемы. То есть если мы увлажнение использовали в летний период в утренние часы, зимой мы используем в вечерние часы для того, чтобы не было ломкости сосудов, не было повреждения эпидермиса и кожные покровы у нас не трескались как лед. Поэтому увлажнение остается, но основной у нас уклон идет на питание кожи в зимний период времени. Или подбираются компоненты по типу кожи, потому что питание для жирных. Типов в коже может быть чревато последствиями высыпания, еще более усугублением жирности, еще более обильным выделением кожного сала. И индивидуальный подход имеет значение в выборе средств точно так же и для детей. На сегодняшний день большую роль играет назначение деткам, для гиперчувствительной кожи средств, потому что так как они у нас с тонкой кожей, с чувствительной кожей, мы их бережем. То есть те средства, которые мы используем, они больше направлены на защиту, на восстановление и на сохранение, чтобы продуцировались правильно наши клетки. Чи варто за якийсь певный час до выходу на улицу наносить этот крем? За 15-20 минут до выхода на улицу. Мы используем нанесенные средства, так То, как, не, не можно так, что намазались и побили. Нельзя, mm -hmm. потому что выходя на улицу и применяя средства, которые не впитались, не приняли мимику, не дали возможность проработать уже поверхность, мы можем принести вред и э, привести к тому, что может развиваться розация, еще более выраженная сухость. Ще виражене повреждение. Поэтому значення має нанесення за 15-20 минут до виходу косметики, которую ми приміняємо. А що стосується питного режиму, як він допомагає, якщо ми п'ємо чисту воду, як він допомагає а, нашій шкірі? Вліянні води, Индивидуально. У каждого человека есть норма питьевой воды, которую он должен использовать в сутки. И есть специальная формула, которая разработана и на вес тела человека. Сейчас модные тенденции: 1,5-2 литра выпитой воды в день. Это неплохо, когда организм здоров. Очень много становится вопросов, когда у людей есть сопутствующая патология. Вода — это хорошо, вода — это жизнь. Но у нас есть печень, у нас есть поджелудочная железа и почки, которые не всегда могут справляться с водной нагрузкой и привести к большим отекам и к большему повреждению внутри организма, не снаружи. Ну, ми говоримо про обличчя. Все ж таки, давайте так ще трішечки про руки поговоримо. Так, тому що всі ми будемо готувати зараз, дуже багато і і посуду і продуктів, і готуватися до нового року, до цих всіх свят. І звісно, що будемо стояти у плити. Можливо, так. Да. Дехто і це все пов'язано зі спекою, і сухістю повітря, бо ми так все більше говоримо про те, що відбувається на вулиці, але ми всі жінки, uh -huh. і ми всі стоїмо на кухні. Так uh -huh. багато часу там проводимо. Отже, чи варто щось пам'ятати там безпосередньо, тобто, можливо, частіше користуватися кремом чи якісь ще поради? Uh, ні, чи ні, чаще, ніж в звичайний режим. правильный крем должен быть подобран, то есть он должен содержать гексапептиды, которые восстанавливают и продуцируют фибробласты и кератиноциты. Он должен со содержать препараты, которые относятся к диметиконам, которые смягчают и сохраняют пленку, обволакивают а, наши руки, если мы говорим о руках, и способствовать тому, чтобы не было повреждения. Мы помыли руки и выбежали на улицу. Это очень опасно для сосудов и для поверхностного слоя наших кожных покровов. Если мы вымыли посуд, например, я слышала такую думку, что треба обязательно смыть кремом также руки. Надо подождать 15 минут, для uh -huh. того, чтобы свойство воды э, снизилось, и после этого наносить крем. Но это не значит, что мы должны наносить его 20 раз в день, 30 раз в день. Это будет специальный крем, который э, будет вода, Адталкуючий і будуть способствовать защите, навіть якщо ми будемо несколько разів использовать миттє посуди і миттю рук во время. Які б косметичні процедури ви порадили б саме робити у косметолога взимку? направлены на питание, направлены на восстановление поверхностного слоя, направлены на омоложение, на сосудистую работу, так как у нас в первую очередь повреждаются сосуды. Сначала мы создаем эффект шелушения при повреждении, а далее у нас появляется сосудистая сетка со временем. И мы должны делать уклон на то, чтобы наш эпидермис был всегда здоров. Если у нас будут поверхностные слои здоровы, мы будем здоровы на всем протяжении дермы, гиподермы І мишечного слою. Ну, і звісно, для жінок завжди цікаво, чи є якісь поради для розробки масок, такими, знаєте, домаш... в домашніх якихось умовах, чи є якісь такі чарівато последствия. А -а -а. Якщо морквою не тримося, то будемо обов'язково. Буває да. помаранчеві. Да. Mm -hmm. ну, не тільки оранжевого цвіта. Ми можемо... кожен фрукт або овоч задержати определенне количество кислоти. И изобретая домашние рецепты, мы любим добавить лимон, мы любим добавить петрушку, мы любим добавить оливковое масло, которое слегка смягчит все действия неправильного характера. Но при этом мы забываем о том, что мы можем больше навредить, чем принести пользы для нашей кожи. Дякую вам дуже за те, що ви прийшли до нас, за те, що дали поради важливі для жінок. Мені здається, в першу чергу, Лілія Шелеменцева, лікар-дерматолог, завідуюча відділенням косметології, була в нас. в гостях, поговорила ми про зимовий догляд для всієї родини. Дякую вам ще раз. Дякую. Це був денний ефір на сьому телеканалі. В Студії його з вами Тетяна Миломко. Усього найкращого.